Здравствуйте! Представляем вашему вниманию лабораторные весы FEN-L. Из особенностей весов можно выделить жидкокристаллический дисплей с подсветкой, режим штучного взвешивания, ветрозащитный колпак с верхней загрузкой, питание от сети 220 вольт, увеличенная платформа диаметром 125 мм, температурный режим от плюс 18 до плюс 25 градусов Цельсия, цена деления весов 1/100 грамма. Ознакомиться с описанием, характеристиками и отзывами на товар можно по ссылке в описании под видео.